любое государство, которое заинтересовано в привлечении инвестиций и пополнении своего бюджета за счет туризма, заботится о притоке через пиар непосредственно всех услуг и курортов за пределами, за границей. Как это делается, допустим, на уровне медиа? Ну, я буду говорить вот как по медиапространству, то есть есть свои туристические телеканалы, которые не просто предлагают какие-либо услуги, но позиционируют свою страну за пределами. Вы говорите, вот нет канала, да? ну, то есть вы готовы его делать? Как вариант. Вот если так 35 каналов да, кабельных, это 36-й выходит такой локальный, громадский это до них. А почему бы нет, громадский туристический, ну, что так? Все починається з ідеї, це ми розуміємо. Створення телеканалу лише може поглибити ті проблеми, які є на сьогоднішній день в місті. Це недорозвиненість інфраструктури, нескоординованість обслуговуючої інфраструктури. Ну, Недостатньо количество інформативних терміналів в тій ж самій вокзалі, які зі. Я і кажу, то їх треба робити, якось телемеханіка має бути. Спочатку можна зробити прозрачні правила ігри і построїти якусь звичайну інфраструктуру. Поки немає тротуару, там, думать о каких-то хороших туристах или о том, чтобы рассказывать про улицы, бессмысленно. Я говорила о тех вещах, которые должна сделать власть. Потому что мы можем принять для себя общественность решение, а давайте всех цыган пошлем там на Таирова. Да? Приезжает человек современный нормальный турист в Одессу. И вместо того, чтобы видеть там прекрасные развалины, в которых хочется фоткать, он видит вот этих вот людей, которые отталкивают его. Да? Это не та туристическая составляющая, которую мы хотим. И этот механизм может придумать только власть местная. Это местная. Местная. Ну то есть... Для чего мы забрали людей? Что механизм только власть Тоді нам треба розійтися і далі казати, що скаржитися на циган, на, на інших людей. Ми е, з лютого 2014 року як створили да, цю реальну, реальну громадську організацію, яка реально вирішує якісь соціальні питання, проблеми. Тобто, я вперше побачив взагалі громадську організацію живу е, і по, по, в Одесі. Е, По-друге, е, я. Зрозумів, що ми зараз вже можу сказати, що ми зробили величезну помилку, що ми не визначили вуще спектр нашої діяльності, тому що почали займатися тупо всім. От зараз, останнім часом, особливо, от ми теж намагаємось долучити. Органи влади, які ну, які звикли не не робити, або не вміють робити ті речі, які вони мають робити апріорі, навіть от в боротьбі з цими з забудовниками незаконними. Ну це ти, ти візьмешся за одне, і але але це одне, це частина цієї системи. Головне питання, що всі готові боротися, але ні, ніхто не дає рішення, чи є рішення у вас в руках або в голові. Або на папері, там чи готові ви запропонувати механіку, яка дозволить полегшити життя бодай в одному питанні в порядку денному? Хто що я почув? Так, локально ви хочете там вирішувати ці питання. Але як? І які саме одне локально? Як? То у нас величезна проблема з узбережжями, величезна проблема. З, взагалі з, ну, Олександр знову ж таки сказав: забудова е, пляжів. Е, ну, просто огор, огороження пляжів. Це, ну, це, це ну, типова річ. Мав би займатися цим Сакашвілі, але е, от тут... тепер Сакашвілі. В Одесі практично всі перші етажі зайняті ресторанами. не только ресторанами, но еще магазинами и прочими. Это зависит тоже в какой-то мере от чиновников. Обязать этих людей, чтобы они следили за той территорией, которая прилагается к их ресторану, магазину и так далее. Ну, Получают 10 к налогообложению как вариант. Ну, как понимаете, это опять же вопрос чиновникам. У нас за раскрытие вина. І ми волонтери шукаємо різні підходи, як зробити гроші і якраз витрачати на війну, так допомагати нашим хлопцям. Ми перетворюємо сміття на допомогу. Давай о моїх желаннях поговоримо. Якщо допустимо, чому ФСБ зараз стало е, запускати там тупих каких-то е, людей, які повинні донести взрывчатку, а перейшли на інший рівень, наприклад, пограничники в аеропорту МЧСники. Почему в Одессу перешло так называемое подразделение, которое занимается Крымом, милицейское? То есть просто взяли всех крымчан, ментов, которые там, э, грубо говоря, туда сбежали, нужно их куда-то пристроить. В Одессе его расположили, и бывший начальник милиции там работает. Почему вы об этом не пишете? Просто те, кто что-то делают, они не ходят и не не хотят об этом говорить. Я не хочу говорить вот что я делаю. Вот я сейчас пытаюсь э, э, провернуть одну спецоперацию с помощью там четырех Разних людей з різних служб, і не хочу об этом говорити. Кожному важно себе показати, і це город понтов. Ми зробили таку от невеличку одеську музичну вулицю, де що суботи Одесити збираються, не тільки Одесити, збираються щовечора, о шостій годині біля колонади. Ближе 6 шестого мы спеваем под гитару украинских песен. Маленькая и при этом большая проблема маленьких одесских двориков, которые, э, извините, загажены ужасно и которые не убирает никто. Есть коммунальные службы которые убирают тротуары и не доходят до одесских дворов, но жители одесских дворов платят за уборку этих помещений. Как минимум половина одесситов и жителей этих дворов, если их поставить перед вопросом, вы будете сами убирать и не будете платить, или вы будете платить и за вас будут убирать. Они, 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 э, все одно їх убирають, тільки вони ще й платять зверху за етур. Якщо там громада вирішила зробити сквер, то далі треба ставити завдання чиновникам для того, щоб вона його підтримувала в належному стані. Не ви ті, хто зробили, перший крок зроблений, а далі ви підтримуйте, будь ласка. Для мене важна проблема, як для автомобіліста, це огромний трафік в центрі міста старого. Трафик, выходит. да. Собственно, самое легкое решение, в принципе, это что-то смесь какого-то вот решения, как в Праге, например, есть платный въезд в центр города и инвестиция частных фирм, которые будут строить подземные паркинги или, если там у нас тяжело с подземными, то надземные. То есть сейчас паркуются все под знаком. Вді нельзя паркуватися, есть вдоль дороги, везде в Одесі. Міліція просто розуміє, що а що толку їх трогать? Ну а куди машини людям ставить? Тим, хто там живе, тим, хто там робить. Зараз полегшу задачу, взагалі, чесно кажучи, лівір можна долучатися знову, тому що зараз важлива частина в Одесі, Сакашвілі, те, що бачить, ця Україна ззовні, так? І тут питання до вас, як до одеситів, там чи вийде в нього, і чи він дістане підтримку громадського сектора, чи це є лише якась. его игра на зовне. Сейчас у него огромная поддержка общественности, да, действительно, это правда, его все поддерживают, но, с другой стороны, во-первых, пока нет реальных результатов, а во-вторых, пока это очень выглядит как дикий популизм. А один момент, я это заканчиваю это насчет самого Саакашвили. То, что это сейчас выглядит как дикий популизм, да, это действительно так, но при этом буквально диктат в кабинете. Почему у него это получилось, чтобы мы вот повторяли все время его фамилию? Потому что в принципе, все, что нужно этим людям это занять их. И наконец-то, ну, то есть есть определённые технологии, когда ты можешь человека убедить, что то, что ты озвучиваешь, это результат его каких-то размышлений. Хочу подякувати, що ви прийшли. Для мене це таки на сподіванні, насправді враження дуже. Я очікував більшого, тому що в інших місцях, куди ми приїжджали, збирали громадських активістів, ми там переважно їх знайомили поміж собою. А тут всі один одного знають. От може це одеська конкуренція. Я не виключаю такого, що кожен вважає себе там розумнішим і ліпшим, але тим не менше, вас життя все одно рано чи пізно поставить перед вибором: що або ми робимо крок вперед, або або нічого не робимо, або лишається статус-кво і ківалов далі буде танцювати на ваших кістках. Я, ну, вибачте за таку образність. сумка! — Поки що громадська має страховку у вигляді грантових програм, бо там досить великі кошти, які там в перспективу двох-півторарічно спрямовані. Тобто це можна точно сказати, що воно є. Але якщо зараз не шукати і не думати, де брати гроші, то воно умре. гіпотетично умре, тому що його вбити насправді не можна. чтобы для коллектива это место стало местом работы. Воспачатку работали все в разных, там, на разных каналах, винших медиа, а сюды приходили реализовывать СБ. Как бы с течением времени рейтинг, естественно, падает, потому что фатальные моменты уходят, приходится искать какие-то хода. Вот относительно интервью с Сергеем Владимировичем Михалковым, это был умышленный шаг первый, потому что как бы он долго не давал интервью, приехал в Украину он в январе и разговорился почему-то где-то к июню. Про рейтинги, да наплевать на рейтинги, я же объяснил уже. А, и как, как тяжело, мне там потом писали всякие люди, там в комментах, не знаю, говорит, не готовился к интервью. А, а я на, на самом деле готовился, у меня тут есть вопросы, я как-то все задал. Зачем его останавливать или где его? Это? Ну вот мы с ним общались, я говорю, ну так Беларусь же не пускают, он говорит, ну под**ал, у меня вот. И у него это пошло, да, я ж не, ну, его же реально не пускают туда. И он говорит, типа, мне все надоест, говорит, я тебя тут выкину вот сюда, вот там это на крыше было, это какой шестой этаж дома художника. Говорит, сейчас я выкину туда и все, и пойду. Говорит, тебя ж называют гуру, ты как раз вознесешься через три дня, прилетишь сюда голубем на крышу, Михалок. Ну, поэтому с ним были легко. А второе вот... Абстрактный вопрос, я всегда вспоминаю, вот у нас недавно был такой День Европы, как известно, Майдан вышел за Европу, за европейские ценности. В Одессе был День Европы, показательный в мае, когда вот в городском саду было 500 стульев, на... из 500 стульев сидело человек 30 каких-то пенсионеров задрыпанных, которые пили бесплатную воду и, да. и задавали абсолютно тупые вопросы. И у меня вопрос, может ли в миллионном городе, вот э, в таком городе, как Одесса, может ли среди тотального релаксирующего ментального блядства быть э, гражданское общество и может ли оно сформироваться? Вот на ваш взгляд, вы, вы уже здесь не первый раз. Спасибо. мне нравится особенно. Понимаете, это общественная трансформация, которая очень долго происходит. Она не может произойти в один день. И поэтому, ну, я, я верю, что она произойдет, да, она за, то есть пройдет период, когда вы будете счастливым человеком, только вы тогда превратитесь в сдрыпанного пенсионера уже. Я ну, просто я боюсь, что мы с вами выйдем и тоже, ты, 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 типа, вот, хотели, вот получили. Да? А реально люди меняются быстрее, чем мы хотим. У людей там появилось не то, что даже чувство собственного достоинства, что очень важно, но и неприятие тех вещей, которые напаривали там еще несколько лет назад. А среди пенсионеров встречаются настолько светлые личности и очень часто, что вам и не снилось даже. Ну, вы же, наверное, ездите по миру в Европе там и наблюдаете, что там достаточно... Там есть живая реакция людей на что-то происходящее. Если у них стало 10 человек, это уже что-то происходит в этом месте. Там не надо, чтобы пришла площадь за миллион, как на, на, на концерт Океана Эльзы. Были во Львове в мае, и типа, там знакомый из Беларуси первый раз попал, говорит, боже, как, как, хорошо, у вас типа есть Европа, даже визу брать куда не надо. Я говорю, понимаешь, но пять лет назад это было не то. Он, да ладно. Я говорю, не, ну вот так вот с неба упало, хлоп, и вот так красиво стало. Да? То есть это трансформация же происходит тоже. Сфера обслуживания, просто как люди общаются и все остальное. Не ответил я, нет. Почти. ожидания Ожидание не оправдано мне нравится, что остается критика все-таки хоть какая-то. У нас Одесса очень специфический город. Моя любимая тема. Много таких движений каких-то непонятных происходит. В связи с этим, как вы относитесь к журналистам-дефис-активистам, и к гонзо журналистики, которая сейчас в Одессе ну, набирает такую популярность. У нас некоторые появляются журналисты, которые... А, ну вот у нас есть, допустим, яркий представитель, вот, ну, я, может быть, я обижу человека, есть Вера Запорожец, она яркий человек. А, ну, к сожалению, очень жаль. Она очень яркий человек, она очень много занимается вопросами, изучением уголовного права, уголовного процесса. Она уча... ну, я просто сейчас не хотела на личности переходить, мне просто интересно, как вы относитесь к... Была дискуссия, когда Мустафа ходил на Майдан, ну, во-первых, он на Фейсбуке написал «Приходите все на Майдан», и он как бы зачинчик перестройки, да? А потом... Разжигайте. Да, он перестроил дачу под Москвой, если слова вспомнить из песни. А потом он ходил... И на Майдан, но ну, и на него все ругались, потому что он предполагался в эфире работать, а он ходил туда. А его спрашивали, в каком качестве ты идешь? Не надо туда сквозить, а надо, вот дверь, он пошел от... дверь же надо закрыть, бо сквозняк получается. Да? То, тут я журналист, тут я гражданский активист. Либо, если ты хочешь быть гражданским активистом, это прямой путь уже к политике, да, тогда иди туда. Ну, дверь за собой закрой. Про что? Ну вот про что я, ну, ну, так, вот про ну, что я ну, с ним буду. Ну, это... Сборная фигура, он же сюда ездит не первый раз, а вопрос зачем и вот какая у нас значительность. Я себе ответ должен дать на вопрос, зачем мне это интервью, о чем я буду с ним говорить. Вот я вот себе представляю Гребенщиков. То есть первый вопрос, этот поезд в огне? Дякую за вам, було дуже, дуже цікаво було з усіма. Дай Боже вам здоров'я, до нових зустрічей. Тому що... Потому что в терминал 42 повелели проезжать еще. Ну, я не знаю. Можете даже сейчас там не уходить, там сейчас концерт начинается. О, ну пошло. коммерция пошла вообще. Конечно.